летя сквозь метель на парады тех, кто рос в тепле. Говорят, угар до поздних лет, и не видели таких, кто бы повзрослел. Я сам не хотел быть таким нудным, кричать за тех, кого давит грунтом. Не хотел бы годить мудаком грустным, будто понимаю, что на самом деле нужно. В том-то и где-то я тоже не ебу, не слышу за мат или кожу на виду. Тем же языком с тобой тоже говорю, если даже ты подобный гость брошенный в аду. Мне тоже бывает одиноко и тревожно, ломишься на сторону, никто там не поможет. Просто не хочу с собой говорить точно, как я ненавижу быть таким ничтожным.